Здравствуйте, дорогие друзья! Центральная городская библиотека имени Ломоносова предлагает посмотреть видеоинтервью с Лидией Дайниченко. Лидия Христофоровна – участница литературного объединения творчества имени Рубцова, которое действует при библиотеке. Она пишет стихи. Ее поэтические произведения наполнены любовью к северу. Он стал для автора родным. Лидия Христофоровна расскажет о себе и своем творчестве, прочитает свои стихи. Здравствуйте! Я Лидия Христофоровна Дойниченко. Живу на острове Хабарка Соломбайского округа. Стихи пишу с 4 класса, печаталась в газетах, выступала по радио в Донбассе, в городе Донецке. Приехала сюда на 3 года, а получилось на всю жизнь. Работала в Монголии, город Чойбалсан. Закончила технологический техникум швейный. Окончила вечерний университет в Монголии. Марксизма и ленинизма. Вела общественную работу, была редактором партийной комсомольской газеты. Работала на фабрике в Рязани, в швейном цехе. Вела тоже общественную работу. Стихи писать стала после того, когда заняла на конкурсе 2-е место. Вот после этого я стала писать стихи. Редактор газеты Егоров Виталий мне сказал, что вы должны писать. И после этого я стала писать стихи. Веду общественную работу, значит, при Совете ветеранов города Архангельска. Веду общественную работу, выступаем со стихами, проводим фестивали, имею грамоты, дипломы за свои стихи. И хочу прочитать вам свои стихи. Ода северу. Люблю снегов, холодное зеркалье, и севера исконный властный взгляд. Люблю его всесильное дыхание, в багровом солнце огненный наряд. Люблю просторы рек заледенелых, надрывистый мотив ревущих вьюг. Люблю бродить в лесах заиндевелых, где сказочные образы вокруг. А как прекрасны северные ночи в спадающих и радужных лучах, и как игрив, как смел мороза росчерк, и снег, как шаль, лежащий на плечах. Богат и щедр ремеслами мой север, в нем свой фольклор, природный колорит, и творчество живое, вдохновенно, так запросто с тобою говорит. Величественной церкви с куполами, хранящие предания старины, а песни те, что в стужу согревали, им до сих пор не найдено цены. Чистой душой, надежны северяне, штормам житейским им не привыкать, глаза в глаза беде смотрели прямо и не умели совесть продавать. Люблю тебя, мой строгий русский север, за твой почтенный, кропотливый труд. Своей земле ты неизменно верен, твои труды века переживут. Мой город, расправив могучие плечи, он солнцем, как с братом в ладу, с природой в едином соцветии, Архангельск у всех на виду. Мой город, ты в центре событий, наследию верен отцов. Твой голос призывный взгляните, всей правдой природе в лицо. Природа хрупка, уязвима,
Загадочен, строг ее нрав, как боль ее ран нестерпима. И нет оправдания нам. Взывают о помощи реки, леса и лесное зверье ждут нашей надежной опеки, души бескорыстной чутье. Пусть птиц перелетные стаи летят, не изведав беды, пусть ждут их высокие травы и заводи чистой воды. Нет места жестокости, люди, нам дан этот мир от Творца, а мы его с легкостью губим, и нет произволу конца. Хочу, как город мой, видеть природу в роскошном цвету, но главное в людях увидеть весомую к ней доброту. Россия, будь! Весна спешит с надеждой окрыленной, врываясь в жизнь, касаясь до всего. Россия, будь в делах непревзойденной, а в замыслах неслыханно везло. Я обниму земли твоей просторы, бескрайние цветущие сады, и нет страны превыше той, в которой росли, учились и мужали мы. Россия, Русь, раскидистые зори, чей отблеск в нежных чудо-лепестках, но боль твоя до дерзости и боли, до слез стучит без устали в висках. Хочу, чтоб жив народ наш Созидатель, достойно и без сумрачных тревог, чтоб жизнь его была как показатель страны, идущей далеко вперед. Люблю я свой народ за солидарность, его национальный колорит, за тот огонь, огонь за неустанность, что в сердце неподкупностью горит. Ты посмотри, как всходит твое семя, без тени лжи, предательства и зла, взрастет и сбросит тягостное бремя, чтоб ты с народом счастье обрела. Морское братство. Бьется о берег двинская волна, словно поведать о важном должна. Ты расскажи о своих земляках, северном братстве двинских моряках. Братство морское, особенный сплав, крепкой закалки отточенный нрав. Этому братству подруги подстать, кто будет преданно верить и ждать. Много историй хранят соловки. Здесь постигали азы моряки. Юнги мужали наш юный оплот. Грозною силой был северный флот. Как же геройски с фашизмом дрались юнги, мальчишки, любившие жизнь. Как же надежду в душе берегли в будущем строить, водить корабли. Нет, не забыла Двина сыновей, тех, кто не отдал родных рубежей, тех, кто за родину насмерть стоял, в битвах жестоких победу ковал. Помнишь, товарищ, как наша Двина слово «победа» до всех донесла? Острову Хабарка. Вот живу я на острове Хабарка. Замечательный остров, красивый. Я работала на заводе, на лесопильном заводе. И вот ему посвящаю свои стихи, острову. Мой северный остров, Хабарка, стал важным моей ты судьбе. И лучшего нет мне подарка, как сердцем коснуться к тебе. Все дальше уносятся годы, волною одна за другой. Двина даже в час непогоды ласкает, любуясь тобой. Трудяга, мой маленький остров, он издавна Богом храним. Здесь люди живут очень просто, талантливы все, как один. Вот школа стоит, 48, средь шумных берез и рябин. Бушует на острове осень, багрянец его нарядив. И в школу ватагою дружной ребята спешат поутру. Заботой ответственной, нужной, детсад уже ждет детвору. Чтут жители память героев, кто землю сумел отстоять. Да разве забудешь такое, где бились за каждую пять? К
красавец мой остров Хабарка, и есть чем гордиться Двине. Смотри, к нему с весточкой чайка весну принесла на крыле. При Совете ветеранов есть хор «Сударушки». Написала я стихотворение, вот, и на этот текст положена музыка. Да чего ж сударушки напевны, за душу берут их голоса, песни глубоко проникновенны, радуют правдивостью сердца. Вы, сударушки, неотразимы, полюбились зрителю не зря, и в трудах своих неудержимы, хоть порою хлопотно стезя. Испокон гордились вы нарядом, ленты, сборки, рюши, кружева, а в кокошниках узорным складом возгорались чудо жемчуга. Милые сударушки, родные, с чувством беззаветного огня, вы настолько всем необходимы, мира вам, здоровья и добра. Газете «Поморье». Я газете «Поморье» желаю самых смелых и творческих дел, чтобы слышать ее побеждаю, как отпор на любой беспредел. Силы крепости духа желаю, строчка правдой народной текла, ее стиль, ее нрав уважаю, ее голос во имя добра. Благодарим, на малой родине Хабарка построен свой родной причал, где он с распахнутым дизайном по-братски жителей встречал. Благодарим, кто его строил, в их адрес доброе сказать, кто по-хозяйски обустроил двинской наш северный ландшафт. Остров Хабарка. В ладонях северной Двины, где ягода так ярко, живет под парусом своим наш островок Хабарка. Роскошен остров по весне, нас травами врачует, и вся в цвету на радость всем черемуха бушует. В зеркальях неба высоко летят на север гуси, пусть будет им пути легко, и те места в их вкусе. Ромашки вспыхнут, расцветут цветами кружевными, и к солнцу ввысь легко взметнут березки молодые. Свечами стройными кипрей украсит пышно взгорье, зажгут их дружно в новый день рассветом алым зори. Всех позовет, приворожит красавица малина и красной гроздью одарит, обрадует рябина. В ладонях северной Двины, где ягода так сладко, живет под парусом своим наш островок Хабарка. Пушистым снежным покрывалом укрыт Хабарский островок. Двина была его началом, тянулся к острову народ. К нему наведывались часто, то вьюги, ветры, то метель, то сам мороз зловеще властно ломился в запертую дверь. Зима причудлива на сказке дарила всем и не одну, но как мороз бывает жалким, когда природа ждет весну. Мой островок, преемник многих, твоих трудов не перечесть, и пусть удел твой правил строгих в тебе бывалых стержень есть. Я хочу прочитать стихотворение «День Победы». Всегда была и есть Россия, моя божественная Русь. Тебя сломить никто не в силах, тебе дан Богом русский дух. Твой голос, доблесть, честь и сила так очевидны и важны, и взгляды всех народов мира
на твой триумф обращены. Мне не забыть твоих героев, что шли в атаку на врага, и в каждом их дыханном слоге была ты, Родина моя. Горжусь твоими сыновьями, горжусь твоими дочерьми. Они от вражеских деяний с собой тебя уберегли. И вот он день, наш день победы, здесь слезы радости и цветы. Пусть навсегда исчезнут войны, пусть к братству тянутся сыны. Так, ну что б еще бы прочитать? Можете сказать, что книга будет? Да, и очень мечтаю написать о Хабарке книгу, издать о школе, о заводе, чтобы будущее поколение помнило и знало. Я печаталась вот в этих книгах, при Совете ветеранов. Вот. Они слушали меня, подбадривали, вот, давали мне силы. Так, чтоб еще рассказать. И хочу прочитать еще стихотворение другу. Мой старый друг, мой друг сердечный, как много мы прошли дорог. Суров был с нами ветер встречный, и был непрост с ним диалог. Мы знали дружбу, братству цену, презрев предательство и ложь. Какая гордость нам на смену шагает супер молодежь. Пусть будет жизнь на взлет их смелой, открыта истинам добра, полна решений, дерзновений, ни пуха им и ни пера. Идут года и канут в лету, а дух отцов в сердцах живет, и мы его, как эстафету, передадим, кто вслед идет.